Добрый день, всех приветствую. Сегодня на обзоре вот такая магнитофон или дека горизонтальная Sony TS-133. По информациям в интернете 1972 или 73 года, это больше 50 лет. Аппарат ко мне приехал от моего хорошего знакомого, попросил, чтобы я его восстановил. Ну, понятное дело, за столько лет умелые ручки побывали в нем. Ну, видно, не слишком исковеркали, удалось все восстановить, все в оригинале. Ну, объем работы здесь не маленький. Здесь даже вот этот деревянный кабинет, он болтался, то есть болтов не хватало. Дальше уже рассказывать смысла нету. Дека очень простая, схема есть в интернете. 8 каналов, 8 транзисторов, извиняюсь, на один канал, это стерео. У него внутренний усилитель свой. Ну, я буду называть дека. Можно это и декой считать, и магнитофоном считать, потому что у него на выходе есть линейный вход-выход, и вот здесь есть у него разъемы, то есть на колонке выход. Вот у него здесь. Я проверял, усилитель тоже работает, но сегодня будем его озвучивать через усилитель, то есть через выход, линейный выход. Также у него вон есть вход фонокорректора, по-моему, фона, да. Он вообще идет в комплекте с колонками. Колонки как чемодан закрывается. Я год назад уже делал такой. Он увидел мой ролик и сказал, сделай мне тоже. Но я еще раз говорю, пришлось полностью все перебрать, все исправлять. Где-то провода были порезаны из-за того, что этот регулятор контакты были плохие. Он переключает, можно динамики выключить, можно один динамик, то есть нужно два динамика. Проблема была в нем, и они взяли один выход на колонке, один выход усилителя соединили на две колонки. Ну, в общем, вот весь объем работы. Голова уже была поменена. Ну, здесь платформу уже перепаивали. Но это похоже на нашу головку, какой-то из серии монолита. И длера, один вообще рассыпался. Этот, когда снимал уже, они деревянные, поломался. Этот то же самое. Ну, когда начал вытаскивать, все, хана. Ролик уже задубевший, и два пасека. Один на маховик и один на счетчик. Больше ничего нет. Ну, про управление здесь сверхъестественного ничего нету. Лево-правый выход, то есть и линейный выход, и на колонке он одновременно регулирует. Это у него по высоким, моностерео, нормал хром, тогда металла не было. И, естественно, на колонке уже один или две колонки, или полностью можно колонку выключать. Выход на наушники, два микрофона входа для записи, и здесь уже идет лайн и фон, то есть переключаем разъем, что мы будем подключать. Вес железный, одна пластиковая шестеренка на подмотке стоит. Ну, такой мощный, массивный. Ну, в те времена все так делали. Здесь при воспроизведении крутится зеленая такая, сияние, если запись, то красная такое, ну, своеобразное, скажем, исполнение инженерное. Ну, как бы-то, и сеть включения. Больше, в принципе, ничего нет. Ну, я говорю, в те года такие аппараты, они все примерно плюс-минус очень похожи. То, что он весь транзисторный, звук своеобразный, я всегда говорю, транзисторный звук, он более яркий, более выразительный. Ну, лично мне он нравится. Ну, ладно, сейчас покажу. Сперва я кабеля подключил, покажу, какая у него детонация. И скорость. Скорость очень стабильно держит, хотя родной мотор, там тоже ковырялись. Ну, как бы то ни было. Вот сейчас я включил сеть. И вот смотрим, детонация. Для такой протяжки, для этих годов, ну, я считаю, что это вообще шикарно. И вот в среднем 0,05, у него скорость вот стабильно 363. Ну, я чуть больше всегда делаю, потому что пластик новый. Кассета тестовая 350. Вот такая у него просто скорость очень такой, скажем. Сейчас я покажу, как я
новую головку, азимут настроил, то есть 2 секунды. Так, это не то. Вот она, извиняюсь. Сейчас 2 секунды. Вот у него 2 канала. Я совмещаю. И вот фигурали сажу. Вот такой у него азимут получился. Очень шикарный. Вообще без вопросов. Сейчас покажу, что у него получилось с подтяжкой и с тормозами. Вот у него подтяжка где-то 45-50 грамм и тормоза 4-5 грамм. Вообще шикарно получилось. От такой протяжки, где уже побывали умелые ручки и аппарату больше 50 лет, добиться таких параметров тоже сложновато. Но пришлось поиграть, но все равно все удалось восстановить. Ну, сейчас я еще покажу запись, хотя мой знакомый говорит, что для меня не важно, но я все равно решил восстановить полностью, чтобы он и записывал, и как и полагается. Я сейчас поставлю тестовую кассету, экспериментальный счетчик сделаем на нули. Будем записывать с цифрового плеера. Здесь у него есть индикатор, но индикатор работает только во время записи, больше ничего нет. Здесь внутри по схеме регулировки только во время записи регулируются индикаторы в ноль, как и полагается. Во время воспроизведения индикаторы не работают. Сейчас, секунду, подключу плеер. Плеер подключил, здесь паузы нету, здесь сразу нажимается и идет сразу уже у него запись. Регулируется регулятором, который громкость регулирует. И сейчас будем смотреть на индикаторы, чтобы вывести в ноль. Кассета нормал, поэтому оставляем положение нормал и посмотрим, что у нас получилось. Запишем чуть-чуть. Мы с тобою больше не вдвоем, а жаль. И уже не важно, чья вина. Я брожу по улицам одна, наших слов не сказанных стена. Печаль, и не осталось ничего. Весь мир стал словно черно-белое кино. Знаю, что... Ну, я думаю, достаточно. 10, 12, 13 делений. Перекрутим назад. Вот так. Проскочили. Еще чуть-чуть. Вот так. И послушаем, что у нас получилось. С тобою больше не вдвоем, а жаль. И уже не важно, чья вина. Я брожу по улицам одна, наших слов не сказанных стена. Печаль, и не осталось ничего. Весь мир стал словно черно-белое. Вот так он пишет, на удивление очень-очень хорошо. Можно сказать, что он с плеера записал на слух 1 к 1. Я не знаю, YouTube передаст или нет. Но, говорю, очень интересно. Если вы обратили внимание, во время записи здесь уже красный как бы идет такой бегунок, а при воспроизведении идет такой зеленый. Ну, я говорю, по тем годам это просто шик, и по звуку тоже он такой прозрачный. Ну, вся схема полностью транзисторная, полностью. Ну, давайте напоследок включу такой, да, покажу сейчас еще перемотки. Перемотки не показал. Вот он вперед крутит. Это коротыш, без разницы. Вот назад он крутит. То есть все бодренько, все как полагается. Крышки не было. Видно, поломали давно уже. Ну вот. Такой аппарат полностью на 100% восстановлен. Сейчас включу я запись, мы послушаем немного, как он играет. И в принципе все. Здесь сверхъестественного ничего нету.
Ну вот так играет, очень красиво. Здесь еще у него есть на 6 дисков, на 6, вернее, кассет, я извиняюсь. Вот такие ячейки, чтобы держать здесь кассеты. Очень интересно такое решение техническое. Ну, Сонька, вот так. Ну, еще раз говорю, для 72 или 73 года очень-очень играет шикарно. Все параметры удалось вывести, как и полагается. Полностью весь функционал работает. Запись вы сами услышали, практически 1 к 1, но на слух, по крайней мере, так. Да, я где-то год назад делал, и в комментариях мне кто-то написал, какой аналог подходит вместо родной головы, чтобы в схеме не делать корректировки входящих цепей. Я в тот раз и не смог ему написать. Вот эта головка, это наша головка. Сейчас 9-миллиметровая. Это серия 3D24-931, если память не изменяет. 3D24.931. Вот эта головка, это наша, отечественная, очень качественная. 1 к 1 подходит по крепежу, потому что здесь крепеж не стандартный, 9 миллиметров. И вылет головы от крепления не стандартно, а маленький. То есть у Sonic практически у всех магнитолах вот такое у них решение. Вот такая голова здесь подходит. И в схеме ничего корректировать не надо на входных цепях, чтобы записи воспроизведения. Ну, в общем, вот как-то так. Я думаю, моему знакомому будет его радовать и звуком, и внешним видом. Для своего возраста выглядит на 4 с плюсом, очень даже неплохо. Вот такой аппарат. На этом все. Всем спасибо. До следующих видеороликов.